маленькое свидетельство. Сегодня упование. Аллилуйя. Едем с женой, поворачиваем вот так. Вот идет дорога, а мы поворачиваем. Выезжаем. И вот так идет. Вот. Мы выезжаем и вот идет. Едет машина, едет машина. Включила поворот правый и едет. Ну это к нам. Я думаю, ну буду выезжать, знаете, ну все нормально. Я только выезжаю. А жена говорит, потормозай, потормозай. Он проезжает мимо меня. Я, я, стою, сижу и думаю, Господи, что это такое? Я не мог понять. Вот так уповать на людей. Вот так. Он тебе включил поворот, он поворачивает сюда. Ну, я думаю, поворачивает, я выезжаю и себе спокойно, знаете. Ну, а он едет прямо, и у него вот такие глаза на меня. Я думаю, он да. Понимаете, как бывают ситуации? Человек поворачивает. Ты думаешь, человек, это самое, упование на человека. Нет, дорогие мои. И здесь бывает так. Аминь. Слава Богу.